Вот у нас есть 650, на которой мы делаем подвеску. И есть отличный пример неисправности, про который я уже как-то рассказывал в своих видео. Он есть практически у всех 650-ок. У более свежих стучит блок управления двигателем, а это более старая. У нее блок управления двигателем стоит между фар, а блок управления вариатором стоит сверху. Так вот, верхний блок управления у нас таким вот образом противно гремит на кочках. Там отсутствует резинка крепления. Он может выпасть и мешать повороту руля. Это не очень безопасно. Вот. Это дело надо по-хорошему проклеивать какой-нибудь шумкой и крепить. Такая вот вещь. И это по-хорошему надо делать всем.